Стиральная машинка Ханса. Скрип, когда крутится барабан. Будем разбирать ее, смотреть, что с ней. Передняя панель. Сейчас разберу и посмотрю. Значит, снял переднюю панель. Вот резинка, которая трет. Сейчас ее сниму. Внизу тен, оказывается, находится. Замок. Снимаю резинку. Вот какая куча грязи, оказывается, между барабаном и внешним кожухом. На резинке скапливается большое количество грязи, накипи, всякой дряни. Сейчас снимем, помоем и посмотрим. Значит, вот эта грязь, которая в машинке. Ее там очень много. Или не очень много. Ну, сейчас почистится все. Ну, должно работать. Резинка вроде в хорошем состоянии, мягенькая, но очень грязная. Почистим и соберем. Значит, снял большой противовес вот здесь, добрался до тена. Придется его почистить, так как уже разобрал. Сейчас сниму тен и почищу. Здесь все почистилось, должно все работать. Значит, вытащил тен, а он как новый, а машинки как ни крути. 12-го года производства. За 8 лет тен даже не оброс накипью почему-то, но стоит фильтр специальный. Поэтому, наверное, так оно и произошло. На вид тен практически новый. И очень похож на индезитовский. Сейчас сравним. Да, значит, от индезитовского он отличается длиной. Он на пару сантиметров больше. По ширине такой же. По посадочным местам такой же. Разница чуть-чуть длиннее. Значит, индезитовский тен 165 мм, а тен от Хансы 180 мм. А, еще разница в мощности. Значит, у Хансы 1650 Вт, а у индезита 1700 Вт. Ну а так вроде взаимозаменяемые. Значит, заметил я, что барабан очень неровный, и при кручении меняется зазор. Было ли это с самого начала или нет, я не знаю. Вот здесь большой зазор. Прокручиваем, и он меняется на минимальный зазор. Опять прокручиваем, и он увеличивается.
Это говорит о том, что неровный барабан. Ну уж какой есть, пусть остается. Еще я заметил, что при трении барабана об манжету на барабане вот в этом месте налипла резина. Ее тоже нужно отсюда удалить, потому что она цепляла за манжету, и резина об резину очень скрипела. Получается, вот в этих местах нужно удалить всю резину с нержавеющего барабана. Я это сделаю сейчас спиртом или растворителем. Сначала ножом отдер, были места, где его много налипшего. И сейчас пройдусь растворителем. Значит, помыл и почистил манжету. И звук, можно сказать, пропал. Скрипение пропало полностью. Иногда появляется, но если плюнуть вот в это место и смазать, то скрип пропадает. Плевать в машинку, конечно, никто не будет, но когда она будет с водой, я думаю, скрипа не будет. Сейчас его нет. Значит, перестала машинка скрипеть. Все звуки пропали. Ну, надеюсь, будет еще работать долго и счастливо. Всем мира и добра.